давайте так, давайте апеллировать какими-то ну, такими конкретными словами. Смотрите, вы говорите, они не заявлены судить матч. Правильно сказать? Я правильно перевел? Я такой фер... Подождите, подождите, поп... Нет, не так. Видите? Давайте говорить правильно. Новиков перепелится. На основании решения президиума не были поданы в заявку ЕГФ от Украины. Это не означает, что они не имеют права судить. Они судят, они... Единственное, мы, мы просто их не рекомендуем. Объясняю, может объяснить, когда, тяжело, когда был тяжелый период времени, когда были какие-то конфликтные ситуации между какими-то определенными группами людей, то мы пришли к кардинальному решению. Мы пожали друг другу руки в Киеве. Был Богослаев, был Покатов был Исибай Касай, с нашей стороны был Александр Александрович Гладун, Петрушевский и президент Мири. И договорились, что мы зарыли топор какой-то якобы войны. Здесь нет войны, тут нет врагов, нет оппоненты только есть. И мы пожали руки и наметили какую-то путь, как мы идем дальше и выходим из данной ситуации. Предложения людей, которые нам предложили, мы приняли их ввести в состав комиссии Мещика, Рожкова, Новикова, Перепелицу. И, если не ошибаюсь, по-моему, все, по-моему, да, по-моему, все. Мы, а, мы ввели... Новиков. Не, не Новикова, Перепелицу, я же говорю, и Мещика, и Рожкова. И мы ввели еще туда дополнительно Людовика Александра. После этого э, была работа. Я, я, не даю оценку работы, честно, судейская комиссия, откровенно, не хочу. Не, это право, и я не имею это моральное права. Была работа. К Новому году были подготовлены ряд документов, положение о судейской комиссии, положение о комитете проведения чемпионата и, и еще, по-моему, если не ошибаюсь, какой-то один документ, который, в принципе, он был внутренним документом. И утвердили его на президиуме. Вот, вот я просто хронологию рассказываю. Голосовали все члены единогласно по этим документам, не пакетом, а по отдельности по каждому. Так вот. Где-то примерно в мае месяца пришло как бы предложение Судейской комиссии провести семинар Бравраг для молодых судей. Не вопрос, хорошее начало, правильно? Прекрасное начало. Давайте организуйте план, финансировать Федерация не будет, как нас заверили, все нормально. И вот в порядке дня всплывает такой пункт, как выборы председателя Судейской комиссии. Положение четко написано. Председатель Судейской комиссии убирается на летних сборах при семинаре причем здесь январь-февраль месяц когда президент рассмотрел данное предложение мы говорим нет это нарушение положения то что мы с вами говорим по пункту да пункту закона это нарушение мы учеркиваем на план мы уже разместили его на сайте фгу там про всю хронологию вот без, без всяких там за спиной говорил. и тут люди начали выходить из данной комиссии заявления, мы не согласны с решением Федерации, мы то, мы все. И по итоге все пять человек вышли из состава комиссии. Людовик, Мещук, Рожков, Новиков, перепилиться. Пять человек. Получается, один остался я. Вот. Я к ним скажем из них. По телефону в разговоре просил. Ребята, ну даже не лодку, а подводную лодку никто не бросает под водой. Никто не выходит. Вы сами знаете, что происходит. Шлюз открывается, да, и брык, и все. Давайте доплывем до мая месяца. Все ваши несогласия, какие-то назначения, что-то кто вас там давил, может, не давил. Мы выскажем там Сделаем расширенный президиум, да, допустим, в мае месяце. Беремся, вы приедете, выскочил какое-то предложение, было не так или было так. Но давайте, подвод подводная лодка доплывет до конца уже, до этого берега. Нет, мы принципиально, нас обманули. В чем обманули? То, что зимой не проводятся выборы главы комиссии, это в этом понятном положении. Владимир Иванович тот же голосовал за это. И вот так люди вышли. Никто, люди получали назначения, работали э, на матчах, выезжали и так далее пришлось мне вместе с Валентином Ивановичем Вакулой его взять его волонтером и мы до, до конца уже довели чемпионат по назначениям и так далее и когда пришло время подачи комиссии подачи судей на э, европейскую европейские как категории где даже не так, да, федерация. так под, да, европейская федерация было принято през, э, членом президента, что люди сегодня под, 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 нас подвели да а мы их рекомендуем но завтра какая-то ситуация возникнет в ЕГЭФе они выйдут с матча, а мы их рекомендуем. Мы не имеем на это морального права. Вот только так. Все, больше тут нет никаких личностей. Поверь, здесь нет личных отношений. я не Александр Саныч, не я. Мы никаких не связаны, не столько той, перепилиться. У нас нет общих детей, ни общих жен, ни общих бизнесов. мы, еще, мы новые люди. Вот лист, знаете, вот открываешь чистый лист. Вот мы чистые листа. То есть, я по словам дополню. Смотрите, мы 90% гонбол это волонтерство. Если ты говоришь в открытой, я люблю гандбол, значит, не значит, что ты должен любить Мельника или Петрушевского или Гладуна. Ты, ты, ж, ты с твое имя, ты же работаешь, так как, как я. Я что, э, извините, сижу на мешке какими-то деньгами, я, кроме, извините, какого-то негатива, в свой адрес ничего не получаю. Но я ж не делал шапку невидимку и сказал, все, я сбежал. Раз и спрятался в кустиках. И меня Анатолий не может найти, и никто меня не может найти, ничего не работает, и все завалилось. Я знаю, мне тяжело, я знаю это, но я дойду своего пути. Оценку нам потом даст. Вот, вот, как сегодняшний матч, да? Это исторический матч, я считаю. Мы пока еще не перевариваем. Это первый в истории Суперкубок Украины. Первый. И у нас есть первый исторический победитель. 25 лет об этом даже не понимали. Его надо было организовать, как, как только мы первую бронзу взяли на Олимпиаде в 2004, 2004, 2004 году. Вот тогда должен быть вплеск гонбола был. Как, как в Польше, когда поляки стали вторыми на Европе, и гонбол пошел вверх. А мы вместо того, чтобы пожинать, я просто расскажу, пожинать плоды Олимпиады, мы пошли вниз. Вот, вот мы летим тартарары сейчас. Вот что такое гонбол. Вот не надо просто было надо дойти до конца. Я еще раз говорю. Я, я, выступил на, на семинаре судейским с такими же словами. Дойдите до конца. Скажите, что вам не нравится. Скажите, что обсудим это на семинаре летом. Выберите себе голову комиссии, как они выбрались на, на сегодняшний день. Валентин Иванович Вакулы, если он специалист, вы считаете, не вопрос. Мы соглашаемся. Ну так не делают. Я, я, вам, да, я, я, я полностью, по-моему, да, ответил на вопрос. Спасибо. Есть вопросы? Спасибо.